Очень часто вопросы о том, что до залития стяжки должно быть сделано. Сделан шуманир по всему полу, без каких-либо прикручиваний шурупов и тому подобное. Все электричество по полу, то есть розетки, выключатели. Все отопления закрыты шуманитом, также припаяны. Все трубы отопления, вода, ну и канализация в том числе должна быть уже сделана. А штукатуренные стены, естественно, они должны быть высохшие. Ну и система должна быть опрессована. То есть все должно быть заведено, все должно быть подключено и тем самым опрессовывается система. Вот все, что нужно сделать для того, чтобы начать заливать стяжку.